И всем привет! Вы на канале Абрамов Макар. И сегодня мы играем моих будущих монстров. Ставьте все лайки, подписывайтесь на канал. Но мы начинаем! Загрузилась у нас. Привет. Окей, идем на остров растений. Там соберем монеты и покрутим колесом. Окей. Я коплю на Карабаса. И уже еще и сколько мне еще миллионов нужно? $45 миллионов еще нужно. И, конечно же, еще раз крутим. Попадает 182 тысячи. И это мне очень важно. Так. Я узнал то, что появился кое-какой монстрик на кое-каком острове. Этот остров называется Огненное убежище. Сейчас увидите, что это там за монстр. Я с одного острова примерно собираю где-то, миллион, полмиллиона. А все где-то миллиона 3 так. Сейчас проверим, сколько я на острове воздуха, потому что риф больше всего монет дает. 1/5 от миллиона. Нормально. Тирокс. Импульс прыг. Ничего не получается. Может, их надо до 15 уровня прокачать? Можно, конечно, попробовать, но это будет стоить, миллионов еды 3. Остров воды. Здесь у нас вывелся светильщик. Так, давайте его разместим. Давайте сюда куда-нибудь разместим. И прокачаем его. Окей, зеленка. Ой, астроподна. Блин, я опять забыл. Окей. Блин, что-то совсем не хочет получиться. У меня просто нормально не могу вспомнить то, что мне нужно. Я хочу одеть Вублина, а я не могу. Потому что я все время забываю. Как-нибудь не забыть это. Ну ладно. Так, огненное убежище. Где у нас пирзаой? Так. Канделябра. И канделярва. Угу. Если бы можно было ее вывести, то я бы вывел давно. А так это было бы Зеленка и Фандлер. Ладно, жалко, что нельзя вывести ее. И вообще в целом нельзя вывести вот этих вот монстров. Непонятно, кто получился у нас. Возможно, походу, это редкая зеленка.
Опа, и это тот, кого я не ожидал. Окей. И это она! Не лучшая, конечно, фотка, ну ладно. Давайте обязательно послушаем, как она поет. Она поет или я не понимаю? Не слышу, чтобы она пела вообще. О, теперь слышу. Интересный звук такой. Необычный. Обычно какой-то либо вокал, либо синтез. А какой синтез? Я сказал. Окей, здесь у нас херузы. Сейчас посмотрю, как делать спурита. Вдруг редкий получится. Почему-то на сайте он у меня записан как духов. Странно. Давайте уберем чехарду. И достанем... Не тебя. Где он? Вот шерстибеля. Можно еще кулды колобаса достать. Осталось еще 2 места. В принципе, никого тут нету, чтобы разместить. И комбинация с пуритом. Это шерстибель и усталос. Я думаю, вы знаете, кто это у нас получился. Так. Это шерстибель. На острове Света у нас нету ничего интересного, но скорее всего будет скоро. Да, через 1 день 5 часов у нас будет редкая диадема. Хорошо, идем на остров Сионики. Может, не его прокачать? Давайте его прокачаем. Вот остров Сионики, это мой, походу, самый невезучий остров. Спасибо тебе, что зажег факел. Угу. Так, Бивенский. На кого мне что-то выводить? Никого нету вообще. Так, остров Кости, подождите. Так, ну жалко то, что нельзя их... Как жалко, что их нельзя выводить. А то бы... Я бы за ними только охотился вообще. Остров Кости. Чуть-чуть не хватает. Может, мы продадим банджо и нам хватит. Не, все равно. Спасибо тебе, Дима Паносович. Так, и снова банджо получился. Остров Сахабуша. Здесь, скорее всего, у нас кто-то из этих вот двоих делается.
У нас почти есть полная коллекция, но еще и Живербену надо. И полная коллекция будет. Остров... Ой, сезонная хижина. Тут вообще, вот вы видите, всего 2 монстрика. Один редкий. О! Я знаю, у нас Живербена получилась. Живербена у нас получилась. Живербена на острове, на сезонной хижине. Неплохо, я долго пытался уводить. И будем Йоли потом телепортировать. И это у нас Лисакс. Со второй попытки замечательно. Окей, вот у нас Лисакс. Давайте послушаем, как он поет, что ли. Прикольно поет. И костюм у него есть. Такой вот и такой вот. Они оба имеют умение на Колизее песни. На Колизее песни, да, также? На песне Колизей. Я не понял. Ну ладно, давайте кормить. Кто там у нас? Жужука, да? Давайте. Качаем до какого можем. Да, 14 уровня только можем. Окей, давайте на огненном убежище это испечем. Забыл совсем. Ну ладно, давайте тогда будем копить 10 миллионов и испекем 10 миллионов еды. Ой, 1 миллион еды. Остров мифов. Спасибо, Арсений, что зажег факел. У тебя Пликси получился, вижу. Никак не хочет у нас получаться. Ой, звуковая гончая. Кто у нас там следующий монстрик? Личинкус. Так, это у нас змеица и мухофлейт. Есть Гудей. И давайте попробуем змеица и мухофлейт. Вот он. Не получилось. Остров Ублина. Я хочу очень волка сильно заполнить. Или какого мне лучше заполнить? Вообще я хочу Егайра заполнить. Не, вот кого я хочу заполнить. 300 стоит бриллиантов. Может небожители пробуждать. Это не знаю, это все сложно. Качаем нашего монстрика. А 35-го. Добавляйтесь в наше племя. Вот название Макар Ютем. Добавляйтесь. Осталось всего лишь 10 мест. Давайте быстрее добавляйтесь. Вот мой код друга добавляйтесь, друзья. Так, ну с инвентаря вдруг у нас выводятся какие-нибудь монстры. Давайте посмотрим.
Какой-то странный набор вообще. Из утолапы и треуга. Канделябра, Савеникс. О, 27 дней. Успеем еще вывести. Что там нужно? Ну, в принципе, не сложно. Да вообще изи. Вот только на Дудука, у Дудука можно потрудиться. Вот в основном шерстибель и репетила. Вот репетила это у нас треуг и репетила, получится репетила. А шерстибель это чехарда и шерстибель. Получится шерстибель. Что у нас у отеки? 3 раковицы, 2 ракотакта, 6 пропиборгов, 4 кустила, 2 харамня, 2 рифа, 1 избаллист. Ладно, у нас на зеркальном острове растений ничего нету. Чуть не хочет переходить. Перешел наконец-то. Блин, что с интернетом? И давай здесь все соберем. Так, здесь у нас тирокс. Ой, прыгай его. Опять тирокс. И давайте сейчас крутим колесо. И на что нам выпадает? О, какое колесо? Острова, я имею в виду. Огненное убежище. Интересно, потому что на нем как раз пирозовой происходит. Ну ладно, это была игра «Мы, поющие монстры». Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.